Друзья, привет! Снова на канале Пегас. С вами снова я, Лукин Олег. Мы наконец-то решили затопить нашу костровую чашу. Костровую чашу очаг мнения от компании Пегас. Все-таки это очень бомбическая вещь. Посмотрите, какая она красивая, как это смотрится красиво ночью. Можно просто греться, можно сидеть, наблюдать за потрескиванием дров, за пламенем огня и просто за красивым рисунком, о котором я вам говорил, вырезанным лазером. Очень бомбическая вещь.